Вот, стиральная машинка Samsung, вот крестовина, и видите, вот в этом во всем болоте, во всей этой грязи, крест, фу, блин, прям земля. Вот, он распался на части, воняет, вообще мерзко очень. И вот в этом стирали люди вещи. Так что желательно своевременно обращаться к мастерам, потому что когда машинка стучит, тарахтит, клинит, дергается, воняет, вызывайте мастеров вовремя. Это будет дешевле, быстрее и надежнее, чем потом уже бороться с последствиями всего этого.